Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, поближе к камину, на эти мягкие подушки. Располагайся поудобней. Расслабься и слушай, слушай, слушай. Сегодня мы читаем произведение Николая Васильевича Гоголя «Вечера на хуторе близ Диканьки». Часть первая. Вечер накануне Ивана Купала. Пыль рассказана дьячком Энской церкви. За Фомою Григорьевичем водилась особенного рода странность. Он до смерти не любил пересказывать одно и то же. Бывало иногда, если упросишь его рассказать что сызнова, то смотри, что-нибудь да выкинет новое или переначит так, что узнать нельзя. Раз один из тех господ, нам, простым людям, мудрено назвать их писаки, они не писаки, а вот то самое, что барышники на наших ярмарках нахватают, напросят, накрадут всякой всячины, да и выпускают книжечки не толще букваря каждый месяц или неделю. Один из этих господ выманил у Фомы Григорьевича эту самую историю. Он вовсе и позабыл о ней. Только приезжает из Полтавы тот самый Паныч в гороховом кафтане, про которого говорил я, и которого одну повесть вы, думаю, уже прочли. Привозит с собою небольшую книжечку и, развернувши посередине, показывает нам. Фома Григорьевич готов уж был оседлать нос свой очками, но, вспомнив, что он забыл их подмотать нитками и облепить воском, передал мне. Я так как грамоту кое-как разумею и не ношу очков, принялся читать. Не успел перевернуть 2 страниц, как он вдруг остановил меня за руку. Постойте, наперед скажите мне, что это вы читаете. Признаюсь, я немного пришел в тупик от такого вопроса. Как что читаю, Фома Григорьевич? Вашу пыль, ваши собственные слова. Кто вам сказал, что это мои слова? Да чего лучше. Тут и напечатано, рассказанное таким-то дьячком. Плюйте ж на голову тому, кто это напечатал. Бреше, сучий москаль. Так ли я говорил? Что-то уже, як у кого черт, макляпки в головы. Слушайте, я вам расскажу ее сейчас. Мы придвинулись к столу, и он начал. Дед мой, царство ему небесное, чтобы в многом свете елись одни только буханцы пшеничные, да маковники в меду. Умел чутно рассказывать. Бывало, поведет речь, целый день не подвинулся бы с места и все бы слушал. Уж не чита какому-нибудь нынешнему балагуру, который как начнет москаля весть, да еще языком таким, будто ему 3 дня есть не давали, то хоть берись за шапку, да из хаты. Как теперь помню, покойная старуха, мать моя, была еще жива, как в долгий зимний вечер, когда на дворе трещал мороз и замуровывал наглухо узенькое стекло нашей хаты. Сидела она перед гребнем, выводя рукою длинную нитку, колыша ногой люльку и напевая
напевая песню, которая как будто теперь слышится мне. Как конец, дрожа и вспыхивая, как будто пугаясь чего, светил на МХАТе. Веретено шуршало, а мы все, дети, собравшись в кучку, слушали деда, не слезавшего от старости более 5 лет со своей печки. Но не дивные речи про давнюю старину, про наезды запорожцев, про Ляхову, про молодецкие дела Подковы, 1,5 кожуха Сагайдачного не занимали нас так, как рассказы про какое-нибудь старинное чудное дело, от которых всегда дрожь проходила по телу, и волосы ерошились на голове. Иной страх, бывало, такое заберет от них, что все с вечера показывается, Бог знает каким чудищем. Случится ночью, выйдешь за чем-нибудь из хаты, вот так и думаешь, что на постели твоей уклался спать выходец с того света. И чтобы мне не довелось рассказывать этого в другой раз, если не принимал часто издали собственную положенную в голове свитку со свернувшегося дьявола. Но главное в рассказах деда было то, что в жизнь свою он никогда не лгал, и что бывало не скажет, то именно так и было. Одну из его чудных историй перескажу теперь вам. Знаю, что много наберется таких умников, подписывающих по судам и читающих даже гражданскую грамоту, которая, если дать им в руки простое часослов, не разобрали бы ни аза в нем, а показывать на позор свои зубы есть умение. Им все, что не расскажешь, в смех. Этакое неверие разошлось по свету. Да чего? Вот не люби Бог меня, и пречистая дева, вы, может, даже не поверите, раз как-то заикнулся про ведьм. Что ж, нашелся сорвиголова, ведьмам не верит, да слава Богу. Вот я сколько живу уже на свете, видел таких иноверцев, которым проводить попа в решете было легче, нежели нашему брату понюхать табаку. А эти открещивались от ведьм. Но приснись им, не хочется только выговорить, что такое нечего и толковать об них. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания.